Город, который я вижу вас не О, если бы знали, как дорог И то, что мы попали в милицию, можно сказать, нас чудом спасло Расправить. Есть очень много претензий в адрес Одесской милиции, что она якобы ничего не сделала того вот дня. Я больше скажу, когда уже был пожар, когда уже ультраправые были в здании, я лично звонил начальнику областной милиции Луцюку Петру Сергеевичу с просьбой организовать коридор для женщин и мужчин старшего возраста. Однако или он меня не услышал, или сделал вид, что не услышал. Я перезвонил ему второй раз, и ответ был такой же самый. Чем вы это связываете, чтобы мы все так везли? Я думаю, что это была карательная операция нашей власти для того, чтобы это был как бы акт запугивания людей. Сюда люди не шли выяснять отношения или просто подраться. Сюда люди шли целенаправленно убивать тех людей, которые находились на площади. Это свидетельствует о том, что, что свидетельствует то, что они были вооружены огнестрельным оружием. И простые мирные болельщики никогда не ходят с оружием. А как вы тогда объясняете, что э, власть в Киеве, то руководство милиции, которое якобы делало по их приказу и способствовало... Э, боевиком, что они все, все равно были сняты с должностей. Их надо было судить и, наверное, даже расстрелять, а их всего лишь сняли с должности. Конечно, им нужно для того, чтобы было ну, показать свою реакцию, что они не планировали это все. Они должны были принять какие-то меры, и они вот сделали такую маленькую мелочь, как сняли его с должности. Нет, эм... <клес> что если вернуть... вернуться к началу этой акции, то есть к выходу. Это антимайдановцев э, в город. Э, есть так, там, такая версия, что э, там при торговом центре Афина стрель, э, э, были выстрелы в адрес э, проукраинских. У меня не, не было на площади, мне тяжело это прокомментировать, но мы э, смотрели по фотографиям в интернете, что э, есть какая-то группа милиционеров, э, у которых красные повязки на руках, которые э, обозначены. И именно из группы этих милиционеров ведутся выстрелы. То есть у нас есть подозрение, что это люди, которые стреляли по ультраправым, они не были из антимайдана, что это были провокаторы, специально подготовленные okay. и Окей. Э, и что потом случилось э, на этом месте? Э, вам удалось лично спастись, но что еще тут сделалось? Откуда столько погибших? Мы смотрели фотографии, которые вот этих погибших тел. Мы видели, что у, ну, нам первая версия средств массовой информации была, что здесь закрыли, сами себя спалили граждане России и жители Приднестровья. Если, ну, я многих из них знал лично, и многих из них просто знал в лицо. И, конечно, эта версия неправдоподобная э, и нереалистична. И э, здесь, судя по всем фотографиям, которые здесь есть, э, у людей, э, нам сказали, что они погибли в пожаре, но мы видим, что, например, у людей спаленные лица, Головы, однако не затронуты ноги. Поэтому и мы видим, что большое количество тел с огнестрельными и ножевыми ранениями. То есть туда мы можем предположить, что туда ворвались боевики и устроили расправу. Это было просто убийство всех людей, которые там находились для того, чтобы скрыть следы своего преступления, их пытались поджечь. Нам говорили, что защитники. Куликового по поля сами подожгли это здание и даже демонстрировали видео, где идет самовозгорание на третьем этаже. Однако, если посмотреть полную версию видеозаписи, которая проводилась с крыши этого здания напротив, мы видим, что за минуту или за полторы перед самовозгоранием из этого окна на третьем этаже показали украинский флаг. Вот так. То есть это правые уже были внутри здания и они же его и подожгли. Как они могли туда влезть? Они заходили, прорывались через, через несколько, задних, через задние входов, да, вот с этой стороны, с э, той лестницы, где мы были. Вот. И... Понятно. Сколько сейчас фактическая... Фактическое, э, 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 количество убитых? Говорят про 46, говорят про 110. Это точно не 46, потому что, потому что мама моего товарища Андрея Брожевского, когда только поехала в первый день еще, приехала в Морги и показывали фотографии для опознания своего сына. Ей показывали более 60. Там дальше. в подвале полно еще. Да. На следующий и день видите, что здание охраняется, никого здесь. сюда не пускают. На сессии областного совета, которая должна была в состояться в понедельник, ну, два дня назад, мы должны были инициировать вопрос о создании депутатской комиссии э. с привлечением общественности э. и родственников пострадавших для того, чтобы расследовать это дело. Однако сессию власть сделала все, чтобы, она, чтобы ее отменить.